Здравствуйте, друзья! В эфире «Геоэнергетика», инфо с вами Радекин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Пошлины США меняют мышление. Нефть и газ из Российской Федерации становятся для Китая родными. Китай может стать более сговорчивым в вопросах увеличения закупков углеводородов из России на фоне торговой войны с США. Александр, а как вам кажется, станет ли более активным и менее выжидательным Китай? У нас, начиная с 90-х годов, очень активно демонизируется Китай. Когда китайские компании делают что-то, и западные компании делают то же самое, то отношение внутри России к действиям китайских компаний гораздо более негативное, чем к действиям западных компаний. Хотя, казалось бы, в чем разница? Ни в чем. Ну, просто китайцы, они такие, они там уже, знаете, захватили практически всю Сибирь. Был в Сибири, не видел, но мало ли, конечно. Надеемся, в комментарии придут большие специалисты по захвату Китаем Сибири и все нам расскажут. Китай пока со своей территории не разобрался, чтобы ее прям заселить, и у него там есть депрессивные регионы, казалось бы, где на паре миллионов квадратных километров фигура речи, проживает 26 миллионов человек, но это ладно, это, знаете, наша Сибирь-то это да, это. Давайте вот об этом как раз и поговорим. Поставки в Китай прорабатывались еще активно. Вот в новой истории России прорабатывались с конца 90-х годов. Еще в 97-м году, тогда еще бывший, во-первых, живой, во-вторых, при делах Борис Немцов ездил в Китай, пытался договариваться о поставках газа, не договорился, притом первоначально поставки газа должны были составлять порядка 8 миллиардов кубических метров, идти с одного из двух ныне действующих месторождений, и осуществлять их должна была иностранная компания, и нет, не китайская, а очень даже западная компания. И тогда к этим поставкам не было никаких вопросов, не было никаких треволнений, какой-то паники, ай-яй-яй, что ж вы делаете, наоборот, здорово. Иностранный инвестор пришел, сейчас начнет где-то там в районе Иркутской области добывать газ и 8 миллиардов кубов продавать в Китай. Не договорились, ай-яй-яй-яй, не договорились об условиях. Ну и понятно, почему не договорились об условиях. На тот момент Китай полностью удовлетворял свои потребности в газе за счет собственной добычи. Да, разумеется, они прекрасно понимали, что при тех темпах роста спроса на газ, которые у них уже были в конце 90-х и в начале 2000-х, необходимо заранее задуматься о подписании контрактов с поставщиками, чтобы в момент, когда у вас объем собственного производства не сможет удовлетворять внутренний спрос, вы могли переключиться на удовлетворить этот спрос за счет импортных объемов. Собственно, китайские компании так и сделали, они заранее провели переговоры, заранее со всеми, с кем надо было на первом этапе подписать контракты, подписали контракты. Часть этих контрактов сейчас исполняется очень в меньших объемах, чем ожидал продавец, потому что там были такие ценовые условия заявлены, которые, сейчас выглядят предельно странно. Это один из соседей Китая, как бы не очень нам интересный. В данном случае гораздо интереснее, что уже в конце нулевых годов китайские компании активно сотрудничали с поставщиками из Катара, они активно сотрудничали с странами Средней Азии, с тем, чтобы организовать поставки. И, собственно говоря, поставки из Средней Азии по трубопроводам были организованы поставки сжиженного природного газа. В Китае довольно грамотно синхронизировано развитие мощностей, потребляющих газ, и развитие мощностей для приема газа. То есть, если вы закупаете СПГ, вам необходимы терминалы. Вот. А для чего вы покупаете СПГ? Для того, чтобы удовлетворить потребности газовых электростанций. Сколько у вас газовых электростанций будет в ближайшие 5 лет? 38 гигаватт. Отлично. По 38 гигаватт нужно где-то 40 миллиардов кубов газа закупить. Вот, пожалуйста, мы под эти мощности строим, под эти потребности строим СПГ-терминалы. Вот как-то так синхронизируется все это дело. И среди прочих были подписаны контракты с Россией. Россия хороша тем, что она может поставлять просто бесконечное количество газа, из-за того, что это крупный поставщик с общей границей, и может поставлять объемы газа, которые невозможно заблокировать флотом. Вдруг какая-то страна, какой-то флот подгонит, скажет:
Стоп, куда поехали со своими СПГ танкерами? Нельзя в Китае, все, остановились. Ну, вдруг вот, какая-то такая неприятность случится. Вот проложить газопроводик можно, и по этому газопроводику получать газ. Я слышал удивительное мнение, что, мол, сила Сибири-2 будет проложена в сторону Шанхая, а там этому газу придется конкурировать со среднеазиатскими поставками, в то время как поставки по силе Сибири идут на на северо-восток Китая, где нету конкурентов. Вот я слышал такое мнение, я понимаю, откуда его взяли, но я докладываю, и, вдруг нас посмотрят в очередной раз те люди, которые это мнение излагали на широкой аудитории, и сама широкая аудитория вот сейчас послушает, докладываю. Сила Сибири строилась, фактически в 3 больших этапа. Этап первый на территории Китая. Северный, центральный, второй этап, и южный – это третий этап. Действительно, на первом этапе газ пошел на северо-восток Китая. Потом он пошел дальше, когда были построены газопроводы на территории Китая, вот в этой центральной части вот этой газотранспортной системы, которая должна была принимать газ из России. А потом была построена южная часть этой газотранспортной системы, которая пришла, вы не поверите, в Шанхай. Шанхай – это один из крупных промышленных городов, один из крупнейших мировых финансовых центров. Это, в принципе, один из крупных потребителей энергоресурсов. Собственно говоря, почему газ тянули в том числе туда. Это не значит, что весь газ по силе Сибири идет в Шанхай. Это значит, что он идет и в Шанхай тоже. И, собственно, из этого мы можем сделать следующие выводы, что проект реализуется не сразу, а в несколько этапов. Что, в свою очередь, объясняет, почему при номинальной мощности силы Сибири в 38 миллиардов кубических метров не сразу 38 миллиардов кубов поставлялось. Вы построили трубу на территории России, вы построили газоперерабатывающий завод, крупнейший на территории России и ныне действующий завод. Строится газохимический комплекс вместе с этим, который будет, так сказать, смежным предприятием, потребляющим продукцию с этого газоперерабатывающего завода. И на этом газохимическом комплексе будут производиться высокомаржинальные продукты, пластики различные. Так вот, вы строите трубу, труба доходит до границы с Китаем, и там, на территории Китая, уже китайские товарищи строят свою трубу. Вы финансируете свое строительство, они финансируют свое строительство, ваши графики синхронизированы, и поэтому 38 миллиардов не прокачивали сразу. Сначала прокачивали 5 миллиардов, потом там 10, 15, 22, а потом 30 и, наконец, 38. Однако, если посмотреть более точные данные, мы увидим, что кроме, пожалуй, 2020 года, вот начиная с 2021 включительно, поставки по силе Сибири шли с опережением графика. То есть поставлялось там не 10, а 11 миллиардов кубов. Поставлялось потом не 15, как должны были, а 15,5, не 27, а не 22, а 22,7, не 30, а 31. Ну и на поставку месячную, на суточный объем прокачки, который позволит поставлять за год 38 миллиардов кубов, вышли на месяц ранее намеченных сроков в начале декабря 2024 года. Что, в свою очередь, было связано еще и с тем, что на территории Китая раньше срока ввели в эксплуатацию газотранспортной мощности, потому что потребности в этом газе росли опережающими темпами. Вот как-то так. И это газ. А есть еще нефтяная история. Например, у нас, менее известная, наверное, широкой общественности, у нас есть нефтепровод «Восточная Сибирь, Тихий океан». Основной потребитель нефти, который идет по этому нефтепроводу, нефть через него качает Роснефть и Газпромнефть. Часть этой нефти идет на нефтеперерабатывающие мощности на территории Дальнего Востока. Собственно говоря, на завод Роснефти там отвод сделан. Ну, а часть вот идет на экспорт. И на плановые показатели, на проектные показатели нефтепровод был выведен в 2019 году. Казалось бы, и чего? Это на 10 лет раньше, чем планировалось. На 10 лет раньше. Угадайте, почему? Ответ. Потому что опережающими темпами рос спрос на нефть. Вот. Если посмотреть, например, на Ансмедиа, можно их еженедельные обзоры глянуть, посмотреть на цену этого самого ВСТО, это сорт нефти, который прокачивается по ВСТО, Восточная Сибирь, Тихий океан. Это же нефть по-английски называется ESPO. По понятным, я думаю, причинам. Так вот, если посмотреть на цену этой нефти, мы увидим, что она, идет по среднемировым значениям, никаких невероятных дисконтов не наблюдается.
Вот, это той части нашей аудитории, которая, думаю, неизбежно сейчас скажет, ну, наверное, потому что мы дешево продаем. Нет, не потому что дешево продаем. И тут про цену на газ стоит уже сказать. А цена нашего газа рыночная, она привязана к корзине нефтепродуктов и учитывает ряд составляющих. Например, многокомпонентный состав газа. Точнее, монокомпонентный состав газа. Так, например, наш газ, ну, учитывая газоперерабатывающие мощности, как было написано в одной статье, очищается от этана, пропана, бутана, гелия и пентангексановой фракции. Очищается. На самом деле извлекаются пропан-бутан, корректнее говорить. Извлекается пропан, бутан, этан, пентангексановая фракция и гелий. Извлекаются и дальше пускаются либо в реализацию как самостоятельные продукты, либо отправляются дальше на дальнейшую переработку. Например, гелий реализуется как самостоятельный продукт, ну, правда, в сжиженном виде, но это не суть важно, все равно это тот же самый гелий. Вот. А, соответственно, в Китае идет уже просто метан. Никаких газоперерабатывающих мощностей, которые позволили бы, ну, просто бесплатно отдавать в Китай гелий, например, который является довольно важным газом, довольно дорогим. Строительство, вот первоначальным проектом, где одна западная компания была, и все, и больше никого, вообще не предусматривалось. Не предусматривалось вообще никак. То есть 8 миллиардов собирались поставлять, и, ну, просто вот добыли и поставили. А то, что газ многокомпонентный, из него там на территории Китая можно было бы уже извлечь всякие разные эти компоненты и отдельно использовать, ну и ладно, и не важно. Пусть извлекают. А тут 38 миллиардов кубов поставляется, и заводик поставлен для того, чтобы из этих 38 миллиардов, точнее из 42 миллиардов, которые поступают на завод, 4 миллиарда извлечь и дальше 38 поставить. Понятно, что мощность, проектная мощность этих месторождений, она больше 42 миллиардов, там 50-55 миллиардов кубов, потому что часть газа необходима еще и для организации газоснабжения внутри Российской Федерации, вот в этих регионах, которые, в принципе, мало газифицированы. На данный момент, а ранее вообще были не газифицированы. Но это, ладно, это отдельная история. Вот. И в рамках этого проекта, соответственно, у нас не только месторождения осваивались, не только была построена труба, были построены завод, был построен еще один завод, была построена электростанция, проводится сейчас модернизация в населенном пункте, где этот самый заводик располагается, маленький, крупнейший в стране и один из крупнейших в мире. Так, на секундочку. Еще раз, 42 миллиарда кубов мощность завода амурского газоперерабатывающего. Вот. И, кроме того, мощности добычные позволяют снабжать население. Вот. Как это все связано с силой Сибири-2, с вот этим всем? Все очень просто. Как, опять же, ну, следует из ранее сказанного, там, где у Китая возникает потребность, Китай закрывает эту потребность, в первую очередь, собственной добычей, во вторую очередь, импортом. Потребностей пока нету в 50 миллиардах кубов, которые мы можем поставлять в Китай. Там растет спрос, безусловно. Там растет спрос в первую очередь вдоль побережья, где сосредоточены основные потребители. Мы туда можем протянуть трубу? Да, можем. Мы можем через Казахстан протянуть. Если договоримся с покупателем газа на территории Китая, это не посол Китая. Это не посол Китая, при всем уважении к господину послу. Если мы договоримся, то, я думаю, «Газпром» построит газопровод через Казахстан. Тем более, там все равно мощности будут строить для снабжения потребителей в самом Казахстане российским газом. Но от силы Сибири-2 никто не отказывается. Сила Сибири-2 остается на повестке. Просто пока потребности под эти объемы нет. Ну и говорят действительно о формуле цены. И если вы поставляете голый, ну, чистый метан, там 99,9, там, или 9 в периоде даже, то это одно дело. Если бы вы поставляли там, чтобы вот и танчик был, который можно было бы извлечь, из него там всякое понаделать, пропанчик был, гелий был бы, ой, это мы вообще были в восторге. Но вы же просто метан поставляете так что это дешевле. Да, дешевле. Только это отбивается еще тем, что мы реализуем в тот же самый Китай продукты, которые извлекли из этого самого газа дальневосточного отдельно. Вот, поэтому сила Сибири-2 реализована будет. По поводу Казахстана, ну, как идея, ее все равно надо прорабатывать. В первую очередь для поставок в сам Казахстан, во вторую очередь, если вдруг
китайским партнерам, то есть компании, которая будет покупать этот газ. Будет интересно, можно будет построить трубу. Ну, а на сегодня, дорогие друзья, все. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на Геоэнергетика Инфо в Телеграм, подписывайтесь на нефтегазовую игру Александра Фролова. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.